на конкурс дети читают стихи автора Александр Николаевич Островский «Зима портниха». В лесную чащу тихо пошла зима портниха. Березки очень рады, спасибо за наряды. Пушистые и белые зима наряды сделала. И для лесов, и для полей. Пускай им будет потеплей. Деревьям всем в лесочке зима дала платочки. А в шубке их одела, сама повеселела.